Польские казки и поданни. Коза Манюка. Давным-давно, а може, не так давно, за горами, за лясами, а може, неде недалеко, жила господыня. Была у яе коза, собака — гомон, да кот — вусатик. Так-так, час под вечер, уходите. Опошний, я поделю на полову. Ой, ты козочка моя. Я на самая великая из вас, так и есть тебя видно болей. Попите молочка. Заходьте. Добрый день, спадарня, господа. Нет, не знайдется у вас для меня якой працы. Добрый день, дичатка. Заходь, погрейся. Я зроблю тебе горячие горбатки. Ты голодная? А где твой дом? Где батьки? Нема у меня дома, я сирота. Я давно хожу от вёски до вёски, шукаю працы. Частуйся. Вельми смачно. Еще? Ты працы шукаешь. А козы ты пасить можешь? Так, я вельми люблю живёл, думаю, дам рады. Не облытайся под ногами, поводь себе добро. Заставайся у меня, завтра пойдешь зей на луг. Дякую вам. Коли ласка, ешь до сыта. Еще горбатки. Ходи, козочка, пойдем на луг. Я буду тебя пасвить. Треба сказати. І як ти наїлася, козочка? Я нічого не їла, нічого не пила, а коли бігла праз масток, ухапила один листок. Коли бігла праз греблю, води випила со жменю. Але ж ти товстая, як бочка. Гэты бачок распух ад голаду, а другі ад смагі. Зусім стратила я сілы. Ось якая ты, марш домов, а ты так само пойдешь спать без вечеры. Але я... Будешь голодная. Ти наїлася, козочка? Я нічого не їла, нічого не пила. А коли бігла праз масток, ухапила один листок. Коли бігла праз гать разок, випила води глиток. Ти ж яще таўстейша сёння. Гэты бачок распух ад голаду, другі ад смагі. Зусім страціла я сілы. Ось якая ты. Іди прач ад мяне на ўсе чатыры бакі. Але я... Такой пастушкі мне не трэба. Але... Пара са двара.
А где зязюлька? Я ее прогнала. За что? Ты дренно зробила, господиня. Дренно. Чому? Я наш козу голодом марила. Коза мне все сказала. Невядомо, тих, это правда? Невядомо. Ах так, это мы еще поглядим. Ешь, козочка, ешь. Туды не ходи, это Войтова груша, ее нельзя чапать. Ешь до сыта. Ходи, козочка, час вертаться домов. Почакай, я покличу господиню. Я, козочка, ты наелася? Нічого не їла, нічого не пила, а коли бігла проз мосток, ухапила один листок. Коли бігла проз гать, разок випила води глиток. А я ще на додаток лупцевала мені києм між лопаток. Бачки мої так болять, від биття зусім нема у мені сил до життя. Ось, значит, якая ты козаманюка. Я тебе весь день пасила, кветочками кормила. Я тебе зараз покажу лупцевання. Вироблю тебе скуру. Я непереможная, ніхто мене не одужує. Рахами тебе забадаю, копытами заштурхаю. Бяжи, бо пошкодуєш. Куди ж мне тепер йти? Гэта ж була моя хата. Вовчок, шир мой браток, допоможи мне. Была у меня хатка, але пришел некий страшный зверь, да прогнал меня. Прошу тебе, прогони его. Треба помогать одно одному. Эй, ты, что там сядешь? Вылазь зараз же, богата лисица на хатка. О, запрошаю дорогого гостя на обед. Гэтая лисица – шалёная девка. Гостей запрошаю, а потом забываю. Як мне приемно с вами познакомиться. Для початку, может, почастуйтесь коктейлем? На початок, может, коктейль? Воды! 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 Медведи, дуже брати, допоможи. Была у меня хатка, але пришел некий страшный зверь, да прогнал меня. Прошу тебя, прогони его. Но я навод не ведаю. Ходи, ты его одолеешь одним кептером. Это для тебя дробяза. Эй, ты там. Зараз же выходи. Это хатка лисицы. Thank you.
Мават медведь не дал рады. Что мне теперь робить? Ой. Пробачь, Элли тут занята. Божик, малый братик, да поможи. Была у меня хатка, але пришел некий страшный зверь, да прогнал меня. Прошу тебе, прогони его. Добро, ходим. Эй, кто у дамку сядить? Выходь зараз же, это лисицы хатка. Чего тебе? Утякай. Ба, отрываешь, як волк, дымя дебеть, а прош того никого нема у хати. Несчастная я коза, ледь живая, на хребте вожика тримаю. Як клещ у меня не упился, не могу от его позбыться. Это ты, козочка. Почекай, я тебе допомогу. То я козу. Я коза, была манюка, добра ела, добра пила. Добитая николи не была. Пробачь меня. Зязюлька, ты меня пробачь, я не мила рации. И до сёння живуть счастливо господыня, зязюлька, ды коза, ужо не манюка. За горами, за лясами. А может, неде недалеко.